У всех есть подружки, кроме меня. Зато у тебя есть я. Могу родить тебе детей. Пойдем глянем, как парни будут убивать друг друга на льду. Отдохни, упырь! Поцелуй меня в жопу, толстяк! Что ты сказал? Хочешь попробовать мне на вкус, маленький грёбаный педик? Да! У тебя дар от Бога, сынок. Ну что скажешь? Хочешь играть в хоккей? Да он просто дебил. У тебя только одна задача. Сэм Геллафлей. Он нахрен просто гениальный нападающий. Решающая игра сезона. Классный удар, да? Так ты идешь и басешь жопу нашей кроссовки. Пошли, выйдем. Умри, ты, членосос! Убей его нахрен! Я люблю хоккеистов. Бранки, бухал, и все такое. Где он? Спасибо, что позвали. Перелом костей. Может, мы... Ну, поцелуемся? Рос, здоровяк, мать его, Рия. Он лучший. Любого урода. Все знают, зачем я здесь. Меня зовут Дак Глэн. Росс Ри. Хочешь меня, девочка? Если когда-нибудь нам придется встретиться на льду, я убью тебя нахрен. Шон Вильям Скотт, Лив Шрайбер, Элисон Пил, Юджин Леви. Дак вот-вот бросит перчатку и займется с новиком Россом. На наших глазах творится история спорта. Вышибала. Где мой чертов шлем? У нас тут твоя мамочка. Скажи привет. Я вообще-то член команды. Какая женщина. Люблю тебя, мамочка.